В степях немятый снег дымится, но мне в метелях не пропасть. Одену руку в рукавицу, горячую, как волчья пасть. Плечистую надену шубу и вспомяну любовь свою, и чарку поцелуем в губы с размаху насмерть загублю. А там за крепкими сенями людей попутных сговор глух. В последний раз печное пламя осыплет петушиный пух. Я двери раскрою, и потянет угаром банным, дымной тьмой, о чем глаз на глаз нынче станет кума беседовать со мной. Лунуль покажет из-под спуда, или полыньей растопит лед, или синиц, замерзших груду, из рукава мне натрясет.